Хорошо, господа, всем добрый вечер. Приветствую вас на нашем подкасте «Наука, терапия, духовность». Сегодня у нас в эфире будет один из учеников Милтона Эриксона, мага из Феникса, великолепный гипнотерапевт и создатель своего метода работы. И также потрясающий певец, как Билл сказал, автор более чем 1500 песен, потрясающе играет на гитаре, великолепно. Договорился с ним об эфире, и я сейчас буду пускать его, запланировано время работы где-то, думаю, вот 2 часа, 1,5 часа будем работать. Так что прошу приветствовать нашего гостя в прямом эфире, Билл О'Хенлон. Bill, hi. Hello. Hello. Nice to see you. Good to see you. Thank you for having me. Bill, our translator in this session will be Valery. Valery. Yeah, it's me. I will translate for you. Хорошо. Thank you. Билл, я приветствую тебя сейчас на нашем подкасте «Наука, терапия, духовность». Bill, I greet you. I welcome you on our podcast, Science, Therapy, and Spirituality. Spirituality. Куда я приглашаю различных тренеров по НЛП и психотерапевтов. Where we meet with different psychotherapists, therapists, and neurolinguistics. NLP trainers. Билл, мы с тобой лично не были знакомы, но я много наслышан о тебе. Bill, I didn't know you personally, but I heard about you pretty much. И я знаю нескольких учеников Милтона Эриксона, и я с глубоким восхищением отношусь к людям, которые имели честь учиться у него. I know some students of Milton Erickson, and I really appreciate those persons who were studied by him. Некоторые из них были у меня в эфире. У меня в эфире был, к примеру, Стивен Гиллиган, у меня был в эфире Кони Андреас. Some of them were in my podcast or in my programs, and some of them was Milligan. Stephen Gilligan, yeah, Stephen Gilligan and Steve Andreas or Connie Ray Andreas. Yeah. And Connie Andreas, yes. И я узнал, что ты не только гипнотерапевт, но и еще потрясающий певец. Ты автор более чем 1500 песен. And I'm happy to know that you are not just a great therapist, but also a songwriter. You have more than 1,500 of songs. Я долгое время, изучая эриксоновский гипноз, думал о том, какой, наверное, интересный голос может быть у певца, который изучал гипноз у Эриксона. And I thought that it must be interesting voice. The person who was studied by Erickson must have an interesting and catchy voice. Потому что звук песен эриксоновского гипнотизера, он звучит немного по-иному. Because the voice of man who was studied by Erickson with a hypnosis should sound different. Песни очень гипнотичные. Я послушал некоторые из своих песен и был глубоко восхищен. Songs are really hypnotizing. I've heard some of them, and I'm amazed.
Билл, я бы хотел расспросить тебя о жизненном пути профессиональном и хотел бы познакомиться с твоими наработками в сфере психотерапии. Bill, I would like to ask you about your personal professional path and about your personal ways in personal methods in therapy. Тебе слово. So you should continue. Yes, I studied with Milton Erickson, as you mentioned. Да, я учился у Милтона Эриксона, как вы упомянули. I was in graduate school when I studied with him, and I became his gardener because I had no money to pay him. И я заканчивал школу, когда начал у него учиться, и у меня не было денег, чтобы ему заплатить, поэтому я стал, короче говоря, помогал ему, прислуживал ему каким-то образом, чтобы учиться у него. I had been studying his work before I met him, and I'd also studied neurolinguistic programming, NLP. И также я изучал нейролингвистическое программирование перед тем, как начать с ним учиться. And when I went to study with him, I didn't know much about hypnosis, and I was a little afraid of hypnosis. It seems scary. Прежде чем начать у него заниматься, я, честно говоря, ничего толком не знал о гипнозе, и это меня немножко, само слово гипноз меня немножко пугало. But after I learned hypnosis from Dr. Erickson, I was not afraid of it anymore. I thought it was an amazing method. Но когда я узнал от доктора Эриксона о гипнозе, разобрался в этом, что это такое, меня это восхитило. And it changed how I thought of psychotherapy. И это изменило мое восприятие психотерапии. There was a book that was written about Dr. Erickson's work called The Answer Within. И Hold the Answer Within. Yeah? I'm trying to translate. Есть книга доктора Эриксона «Держите ответ внутри». Or The Answer Inside. Maybe that's an easier translation. Yeah. And it showed me that unlike most therapists, Dr. Это Erickson показало мне, что я люблю, большинство терапевтов я люблю. Dr. Erickson thought that his patients, his clients, all had wisdom and knowledge and the answer within to solve the problem. И эта книга показала мне, что у большинства моих пациентов ответ на их вопрос есть у них самих внутри. And it was his job to try and evoke the solution or the answer, not to be the expert from the outside guiding them to the right answer. И наша задача как бы достать этот ответ из глубины самого пациента, а не быть для них решением и человеком, который дает этот ответ. So for me, this was a revolution, a change in how I approach people. Instead of having to be the expert, they were the expert. И это полностью поменяло мое отношение к пациентам, мой подход к ним. Я относился к ним не как эксперт к пациенту, а я делал их самих экспертом. And even though I was very young, I began to go out and teach and give workshops about his methods because I was so excited about this new way of approaching change. И я настолько вдохновился этим методом и этим подходом, который меня изменил, что я начал выходить в люди и обучать остальных этому. And after teaching for a number of years, people said, where's your book? I want to know about this and I want it in writing. И когда люди узнавали об этом методе, они спрашивали, где же книга? Я хотел бы узнать об этом из книги.
And I had never written a book. I didn't know how to write a book. Я никогда не писал книг, не знал, как это делать. It took me 3 years to write my first book. И чтобы написать первую книгу, ушло 3 года. Once I wrote one, it became easier, and I went on to write 40. После того, как я написал первую, это стало немножко легче, и я начал писать еще. And I've tried to put down in those books what I learned from Dr. Erickson and how I was inspired by that, and how I was influenced by NLP. И в этих книгах я пытался отобразить те знания, которые я получил от доктора Эриксона, а также то, что я узнал из NLP. Just one more thing. I started the first neurolinguistic programming newsletter, NLP newsletter, and I started the first Erickson newsletter, and I ran those for some years. Потому что примерно в то же самое время, как я начал заниматься с доктором Эриксоном, я начал также посещать лекции по NLP. И это примерно одинаковое время заняло это обучение. And this will tell you how old I am, but I was certified in NLP in 1977. Это немножко говорит о том, сколько мне лет, потому что я был сертифицирован как специалист по NLP в 1977 году. Билл, как я понимаю, что вот ты попал на вот ту волну, где у Эриксона, когда обучались и Стивен Гиллиган, и Кони Андреас, и некоторые другие НЛПера. So, Bill, you were in the same way with Milligan and Andreas? Yes, actually the same training with Steve and Connie Ray Andreas was my certification training. I didn't meet Stephen Gilligan until later after Dr. Erickson died. Я не встречался с Гиллиганом. Я встретился с Гиллиганом уже после того, как доктора Эриксона не стало, но остальные, да, они были теми, кто меня сертифицировал. Билл, скажи, как я понимаю, ты обучался у Эриксона с 1977 года до его смерти, получается, года 3? So it took, as I understood, it took 3 years after certification, beginning from 77 year. It took 3 years for what? Of studying with У Милтона Эриксона, ты не сказал. Oh, yeah. with Milton Erickson. I studied with him mostly in 1978, and he died in 1980. So I only saw him briefly after that. Да, я обучался с ним, начиная с 78-го, и в 80-м он уже умер, так что, да, я немного с ним поработал. Билл, скажи, как тебе запомнился Милтон, какие у тебя впечатления, и наверняка есть какие-то очень интересные истории, связанные с его работой, которые ты запомнил? Can you mention some interesting facts about Milton and maybe stories connected with him? Yes. The one that changed me the most. Да, одна такая история, которая меня очень изменила. Was a story he told me about a woman he saw who was depressed and suicidal. Это история о женщине, которую он знал и которая находилась в депрессии, и я так понял, что совершила суицид. She lived in a big house all Она жила в alone. большом доме сама. And a few years before Dr. Erickson met her, she had had a medical problem and she was in a wheelchair. И перед тем, как она встретилась с доктором Эриксоном, у нее были проблемы со здоровьем, и она передвигалась на кресле каталки. Her nephew realized she was depressed and suicidal and asked Dr. Erickson if he could help her. Да, и ее племянник узнал о ее суицидальных мыслях и депрессии и попросил ее встретиться с доктором Эриксоном.
Her nephew said she'd stopped going out of the house and had withdrawn from the world. Да, племянник обратился к доктору Эриксону и сказал, что она перестала выходить на улицу и полностью изолировалась от внешнего мира. So Erickson came to her house. Так что Эриксон приехал к ней. When she opened the door, she saw that Dr. Erickson also had a medical problem. He walked with canes. Когда она открыла дверь, она увидела, что у доктора Эриксона тоже есть проблемы со здоровьем. Он передвигался с помощью ходунков, я так понял. So instantly they had some sort of connection because at this И time, таким anyone образом, handicapped was seen as strange. она у них установилась некоторая связь уже тогда, потому что такого рода людей уже изначально воспринимают немножко странно. She asked him in and showed him around the house, and everything looked depressing. All the curtains were drawn. It was dark and lonely. И когда он попросил показать ему дом, когда она показывала ему дом, все было очень в депрессивных тонах, шторы были зашторены. She told him she used to be very active in her community, helping people because she had money, and she also used to be very active in her church. И она рассказала, что ранее до этого она была очень активна, вела активную социальную жизнь, помогала социуму и также помогала церкви. But she'd stopped all that because of the illness. Because of what? Illness. Yeah, okay. И ей пришлось прекратить это делать, потому что она заболела. At the end of the tour she gave him of the house, she had saved the best for last, which was the plant nursery, the greenhouse that was attached to her house. Didn't catch the... So she gave him a tour of the house and she saved the best, what she was most proud of for last, the greenhouse plant nursery that was attached to her house, where she grew plants. So she was happy that she has a garden and she's near to her house. Yeah, right. И в конце демонстрации дома она сказала, что слава Богу, что у нее хотя бы есть сад, прямо вот граничащий с ее домом, и она может ухаживать за растениями. Это единственное, так, скажем так, приятное, что у нее осталось в жизни. And she proudly showed him these plants that she had grown from another plant, little cuttings of an African violet flower. И она показала ему растение, которое она вырастила, и с маленького росточка это была африканская violet flower, это фиалка, наверное. And in response, Erickson said, "Your nephew is worried about you." И Эриксон сказал ей, что ваш племянник о вас беспокоится. He thinks you're depressed. Он решил, что у вас депрессия. But I don't think that's the real problem. Но мне кажется, что это не та проблема, о которой стоит беспокоиться. I think the problem is you haven't been a very good Christian and you've been selfish. Он сказал, что мне кажется, что вы были хорошей христианинкой, но при этом вы были достаточно эгоистичным человеком. You have all this time on your hands, you have all this money. У вас было время, у вас были деньги. I recommend that you take these plants that you've made, and when you hear news in the community of someone having a happy or sad event in their life, a birth, a death, an illness, a graduation, that you bring one of these flowers to their house with your congratulations or condolences.
Я вам предлагаю взять вот, я вам предлагаю в момент, когда вы будете узнавать, что у кого-то происходят какие-то значимые события в жизни, у кого-то, из кого вы, из тех людей, кого вы знали по церкви или по социуму, вы будете узнавать, что у них произошло какое-то значимое событие, будь то связано со смертью, с болезнью или наоборот с чем-то хорошим, с повышением по работе, с рождением ребенка, вы будете брать один из ваших цветков, один из ваших растений и дарить этим людям. After first being shocked, she agreed maybe she'd been selfish. И после того, как она немножко отошла от шока, услышав сказанное, она частично согласилась, что она была эгоистичным человеком. Dr. Erickson met that woman in the 1950s, and I was studying with him in the 1970s. Эриксон встретился с этой женщиной в 50-х, а я с ним занимался с ним в 70-х. After he told me that story, he sent me to his bookshelf to get down one of his scrapbooks. After he told you. After he told me that story, he sent me to his bookshelf to get down a scrapbook of memories in his office. После того, как он рассказал мне эту историю, он повел меня к книжной полке в своем офисе. And continue, please. And then he showed me an article called "The African Violet Queen of Milwaukee Dies, Mourned by Thousands." She had died 10 years before, and they couldn't fit the people into the church that came for her funeral because she was so loved. She had touched so many people's lives. И на этой книжной полке он показал статью, в которой говорилось, что умерла женщина, которую любили очень многие люди. Это очень многие люди из церкви. Я так понимаю, что это была та женщина, которая дарила фиалки. And that story not only touched me, but it gave me 3 lessons, I think. И помимо того, что эта история очень меня тронула, она преподала мне как минимум 3 урока. One is to not focus on the problem, but to focus on the resources and solutions. Первое – это не фокусироваться на проблеме, а фокусироваться на ресурсах и возможностях решения. The second one is that she had everything she needed to change before he arrived at her house. Второе – это то, что у нее было все для того, чтобы измениться, даже до того, как она познакомилась с доктором. And the third thing is to be unconventional in your approach to И therapy. третье – это то, что нужно быть неконвенциональным в своих подходах к пациенту. One of my favorite books about Dr. Erickson's work is called Uncommon Therapy. It is unusual, the kind of therapy he did. Одна из моих любимых книг доктора – это нестандартная терапия, необычная терапия. Билл, я слышал, что у Эриксона было убеждение, что психотерапия не может позволить себе иметь жесткую карту убеждений. Bill, I've heard that Erickson had believed that therapy can't have a strict map of beliefs. И должна быть гибкой и ориентированная на пациента. And the therapy must be flexible and patient-oriented. Yes, an individual. For each individual, he would create a new therapy. Yes. Да, он для каждого индивидуально он находил свою терапию. А можно ли говорить, что Эриксон в какой-то степени изобретал терапию для каждого пациента отдельно?
Can we say that Erickson invented a new therapy for each patient? Yes. Да. He had general principles, У него были ways основные принципы, of approaching problem, but he didn't have a theory of psychotherapy. да, у него были принципы и пути подхода к каждому пациенту, но да, он как бы каждый раз изобретал что-то новое. When I was in graduate school, I had to write a paper, a long paper about Dr. Erickson's work. Когда я заканчивал школу, я прочитал очень большую статью в газете о докторе Эриксоне, о его работе. And the first half of the paper was supposed to be on his theory of pathology problems. И первая часть статьи была о, так сказать, о патологиях, о проблемах. How problems developed and why they developed. Как проблемы развиваются и почему они развиваются. The second half of the paper was supposed to be on his theory of intervention. И вторая часть статьи была о его теории интервенции. But when I went to write the paper, I could only write 2 or 3 paragraphs on his theory of problems. Но когда я начал читать эту статью, я мог прочитать только 2-3 параграфа о теории. The most I could find is he used to say that we're all a little bit rigid and we get stuck in patterns of thinking and action and interaction. Все, о чем он говорил в этой первой части статьи, что мы все немножко как закостенелые и ориентированы на действие и реакцию на действие. So my paper ended up being 40 pages of theories and methods of intervention and only 1 page of theory of pathology. Now you're saying about your my paper that I wrote in graduate school, it was 40 pages of how he tried to change people and only 1 page of why he thought people had problems. И моя работа, я так понял, что он говорит о своей работе во время обучения, содержала 24 страницы о теории и только 5 страниц о самих патологиях. Continue, please. Any more questions or shall I just talk? Билл, смотри, в НЛП я считаю, что ядром НЛП являются практики Эриксона. I think the core of NLP is the Erickson's practice. Что ты думаешь по этому поводу и что ты думаешь по поводу того, как люди, изучавшие Эриксона, преобразили, трансформировали его работу в НЛП? What do you think about that statement? And do you think that people who were taught by him, who worked with him, made a great transformation of all those methods? I think it was complicated because I studied NLP while I was studying with Dr. Erickson. Мне кажется, это все не так просто, потому что когда я обучался NLP, я параллельно занимался с доктором Эриксоном. And I assumed I would know everything he was doing, all the patterns, because I had learned NLP very well. И я понял, что я знаю все паттерны, которые он применяет, потому что я изучал NLP в это же время. But I only understood maybe 1/3 of what he was doing based on what I'd learned in NLP. Но на самом деле я разобрался примерно в 1/3 того, что он делал, изучая NLP. I found NLP really helpful to me as a person, as a therapist.
NLP оказалась очень полезной для меня как для терапевта, but there was more to Erickson than was captured with the patterns in NLP. но у Эриксона я обучился гораздо большему, чем паттерны NLP. It took me many years to unravel some of those patterns. М, To discover, to articulate many of those patterns. И мне понадобилось много лет для того, чтобы как бы раскрыть, разобраться в этих паттернах. I think what was great about NLP Мне то, что мне нравится в NLP, is it gave me a formula for discovering what works. это то, что эта наука NLP дала мне формулу для того, чтобы разбираться, что работает. And for modeling that. И позволила мне моделировать это. To me, in the simplest way, NLP was discovering patterns that worked. И NLP для меня это, скажем так, в упрощенном виде значит находить паттерны, которые работают, From my clients, беря их с моих клиентов, by observing them and talking to them, изучая их и говоря о них, helping them use those patterns that work, помогая им применять паттерны, которые работают, also discovering patterns that didn't work, that cause problems. также находить паттерны, которые не работают и вызывают проблемы, And learning methods to disrupt those patterns so that they couldn't occur so easily. и методы, так сказать, обезвреживания этих вредоносных паттернов для того, чтобы они не вредили. Obviously, there's much more to NLP, but to me, that was the revolution of observing patterns that worked and patterns that didn't. Didn't what? That didn't work. Sorry. Ага. Observing patterns that worked and patterns that didn't work. Да, и я научился разбираться в паттернах, которые работают и которые не работают. Билл, сейчас говоря о Эриксоне, я вспомнил один анекдот о нем. Speaking about Erickson, I've remember one fun story about him. Вопрос. Сколько нужно эриксоновских гипнотерапевтов для того, чтобы закрутить лампочку? The question is how much Erickson hypnotherapy therapists you need to put the lightning bulb into the connection? Ответ: не меньше 5. The answer is not less than 5. Почему? But why? 4 гипнотерапевта будут вкручивать лампочку. The 4 hypnotherapists will be putting it into the connection. А 5-й будет смотреть на это и говорить, что Эриксон сделал бы это гораздо лучше. And the 5th of them would be staying and speaking that Erickson would do it better. Yes, I've heard that. Да, я слышал это. Билл, знаешь, я изначально изучаю НЛП и только потом, начиная изучать работы Эриксона, обнаружил, Bill, you know, I've started learning NLP first, and then I studied Erickson's methods, and I discovered что, по моему личному мнению, НЛП ухватило только небольшую часть того, что действительно делал Эриксон. I discovered that, by my opinion, NLP took just one small part of that Erickson did. Читая книги Эриксона, ты видишь те формы работы,
с пациентами, которые, по сути говоря, по-моему, до конца не были смоделированы в НЛП. When reading Erickson's book, you see the methods that were not modeled Complicatedly. completely in NLP therapy. По твоему мнению, что важное было в работе Эриксона и что не перешло в НЛП как значимая часть? By your opinion, what relevant was in Erickson's methods that won't get into NLP, that didn't get into NLP? Чего не ухватили в изучении Ричард Бендлер и Джон Гриндер, когда его моделировали? What missed Richard Bandler and John Grinder. yeah. I think they missed the evocation that I mentioned at the beginning, that sometimes NLP people think they're more clever than the patient or the client, and that they have the answer. And I think excuse me, what do you mean evocation? Эвокация, извлечение. Yeah, that he's evoking from within, and sometimes NLP therapists become convinced they have the answer for the client or the patient. That's one. То есть, да, они упустили вот эту вот эвокацию, извлечение ответа на проблему из самого пациента. I think the other thing is, I think you've mentioned it, that there's so much hypnosis in what Erickson does, and he relied a lot more on the unconscious mind. И, как вы уже упомянули, Эриксон очень сильно опирался на гипноз и на то, что можно получить из подсознательного. Both his unconscious mind, Erickson's, and the patient's or the client's unconscious mind. Беря во внимание, что мы рассматриваем и подсознательное самого Эриксона, и подсознательное пациента. Many years ago, I read a quotation from Carl Jung, the psychoanalyst. Я несколько лет подряд изучал Карла Юнга. And he said, learn your methods, learn your theories, and when you go into a room with a patient, forget that all and just connect with the patient. И он говорил, что сперва вы долго учитесь, изучаете методы и подходы, а потом, когда вы приходите к конкретному пациенту, вам нужно это все забыть и просто найти метод, как выстроить связь с пациентом. I think Erickson was really great at connecting. It was more than rapport. It was connection. And when you mentioned at the beginning, there was sort of a spiritual connection that I think he developed with his patients. И мне кажется, что вот как раз Эриксон, он был очень хорош в этом. То есть он выстраивал нечто большее, чем просто рапор. Да, Рапорт доверия, да. Да. То есть не просто доверие, а нечто большее, некую духовную связь с пациентом. He seemed almost to be able to read the minds of his patients, and certainly my mind when I worked with him. Иногда даже казалось, что он может прочитать сознание, прочитать мысли своего пациента. Лично у меня даже создавалось такое впечатление, что он читает мои мысли. He knew things I didn't tell him, sort of like Sherlock Holmes. He knew things about people that they didn't speak to him. Он узнавал вещи, которые люди не говорили ему, которые я ему не говорил. Очень интересно.
Very interesting. Скажи, как я понял, ты неоднократно такие феномены наблюдал, что он знал у людях те вещи, которые они ему не говорили. So, as I understood, you saw by yourself the cases when when Erickson knows that person didn't tell him. Yes. Что-нибудь Certainly. расскажешь по этому поводу? Мне интересны примеры какие-то. Can you tell us some example of that? I can, it'll take a little while, but Могу, но нужно немножко подумать. I went to see Dr. Erickson to study with him. Я пришел к доктору Эриксону, чтобы заниматься. And when I told a psychologist friend of mine that I was studying with Dr. Erickson, И когда я сказал своему другу, психологу, что я хожу заниматься с доктором Эриксоном, he said, well, have you gotten him to treat you, to work with you therapeutically? он спросил меня, ты, доктор Эриксон, ну как бы проводил с тобой терапию? I said, no, I'm his student, I'm not his patient. Я сказал, что ну, нет, я же студент, я не пациент. He said, I think you're missing a great opportunity. You could bring a problem into him, and then you could find out how he works from the inside. You'll know it from the inside. You should ask him to solve a problem for you. И этот друг-психолог сказал, что ну, если ты считаешь, что ты просто студент, ты упускаешь огромную возможность, чтобы самому побыть на стороне пациента и прочувствовать это все изнутри. And after considering this for a while, I decided, okay, that's probably a good idea. I'm going to ask Dr. Erickson to work with me on a problem I had. I had a very narrow range of eating. I was a very picky eater. I only ate 10 foods. Very small range. Да, и после того, как я подумал, поразмыслил немножко, я решил, что да, это действительно хорошая идея. И я пришел к доктору Эриксону со своей проблемой. На тот момент я употреблял в еду очень ограниченное количество продуктов. So the next time I arrived at Dr. Erickson's office, when I walked in, there were already 2 people there practicing hypnosis. И в следующий раз, когда я приехал к доктору Эриксону, у него уже было 2 людей с ним, и они практиковали гипноз. And since there'd never been anybody there when I visited him, I was a little surprised and confused. И увидев это, я был немножко удивлен и смущен, потому что до этого момента, всегда, когда я приходил, никого, кроме меня, не было. And Erickson spoke very harshly to me. He said, take off that hat, sit down. И Эриксон довольно так резко сказал, что снимай шляпу и садись. And I was thinking, did I get the wrong day? Am I late? Я подумал, может, я опоздал или пришел не в назначенный день. And after a few minutes, Dr. Erickson told those 2 to stop practicing the hypnosis. И через несколько минут доктор Эриксон попросил этих 2 остановить практику гипноза. And he looked at the ground and started to tell stories. Он посмотрел на землю и начал рассказывать истории. The first story he told was about someone who'd overcome narrow eating, and they learned to eat oysters, raw oysters. So he told a story about someone who had been a very narrow eater, but had learned to eat raw oysters. Okay. That's okay. Right. It's very strange. Yes. Yeah. Да, и он рассказал, то есть он сказал этим 2 прекратить практику гипноза, посмотрел на землю и начал рассказывать историю о человеке, у которого тоже, о человеке, у которого была проблема того, что он ел очень малое количество продуктов, и после терапии мог есть все, что угодно, даже живых осьминогов.
Now, remember, I hadn't had a chance to tell him what problem I wanted him to work with me on, but he seemed to know without me telling him. И хотя я ему никогда не рассказывал о своей проблеме, похоже, он каким-то образом узнал о том, что я ему хочу рассказать. And then he went on to tell 4 or 5 other stories about changing food patterns or changing patterns. И после этой истории он рассказал еще 4 или 5 историй о том, как люди меняли свои привычки в еде. Then he Или turned, вообще какие-то привычки, паттерны. then he turned to me and said, "What can I do for you today?" А потом он повернулся ко мне и сказал, что я могу для тебя сегодня сделать. I said, "I think you may have already done it, Dr. Erickson. I was going to come here and ask you to help me with this problem of narrow food eating, and you told stories about changing food patterns." И я ответил, что, вы знаете, доктор Эриксон, я, честно говоря, хотел прийти к вам сегодня и рассказать о своей проблеме употребления ограниченного количества продуктов, а вы взяли и рассказали мне историю о том, как люди меняли свои пищевые привычки. And within the next 2 months, I started eating new foods. И в течение 2 последующих месяцев я начал питаться нормально. It was shocking to me. I had imagined he'd called my roommate and asked my roommate to tell him what I was coming there for, but he never did. И я был очень изумлен. Я даже своему соседу по комнате рассказал эту историю о том, что я никогда ему не говорил о своих пищевых привычках. When I asked him about it later, he gave me an explanation that was like the Sherlock Holmes explanation, that something in my behavior had communicated that problem to him. И тогда мы предположили, что, возможно, что-то в моем поведении сказало ему о моей проблеме. Билл, ты считаешь, что данный феномен узнавания связан с его искусностью в наблюдении за поведением, верно? Bill, don't you think that this ability to learn from people what they didn't even say is connected with his ability to notice smallest details in behavior of people? Yes, I do. I remember Dr. Ernest Rossi, with whom Erickson wrote some books in the 1970s, telling me a story to illustrate this idea. Didn't catch the names. Dr. Rossi. Rossi was the psychologist's name. Dr. Rossi told me a story to illustrate this. Да, и доктор Росси как-то рассказал Биллу историю, подобную историю для того, чтобы это продемонстрировать. Dr. Rossi said that one day he was sitting in on a session where Dr. Erickson was working with a patient. Доктор Росси рассказал, что однажды он присутствовал во время сессии, когда Эриксон работал с пациентом. And because Erickson was so poetic and so hypnotic, Rossi found himself drifting off into his own thoughts. И поскольку Эриксон был настолько гипнотичным, доктор Росси в какой-то момент осознал, что он сам улетел в своих мыслях куда-то. He was thinking about how Erickson was tapping into archetypes. Он думал о том, как доктор Эриксон работает с архетипами. And all of a sudden, he felt an elbow in his side, poking him in his side. That's Erickson was poking? Yeah, Erickson was poking Dr. Rossi in his side. So Rossi was dreaming somewhere? Yeah, Rossi was dreaming, looking at the ceiling. Okay. Erickson was waking him up. Окей. И как бы настолько доктор Росси настолько погрузился в эти свои все размышления, что
Эриксон как бы подошел и немножко так его локотком привел в чувство, вернул на землю. And he said to Dr. Rossi, there's no patient on the ceiling. The patient is there. Please observe. И он сказал, доктор Росси, в небесах или на потолке нету пациента. Пациент прямо перед вами. Пожалуйста, наблюдайте. When I arrived to study with Erickson, I was full of theories. And I was having a conversation with my theories a lot. И я сам, когда пришел обучаться к доктору Эриксону, имел, так сказать, сверху в своем сознании, в своих диалогах внутренних очень много разных теорий. And by the time I ended my study with him, I was having conversations with my clients or patients. И после того, как я поработал с доктором Эриксоном, я уже меньше обращался к этим теориям в своем сознании, а больше концентрировался, ну, то есть они практически ушли, я спокойно мог концентрироваться на диалоге с клиентом или пациентом. And I had set the theories to the side. Я отставил эти теоретизирования в сторону. Билл, такой, может быть, оригинальный вопрос тебе задам по поводу Эриксона. Билл, some original question about Erickson. Эриксон был мастером коммуникации со своим подсознанием. Erickson was the master of communication with his own unconsciousness. И я знаю, что когда он не знал, что делать с пациентом, он просто садился, впадал в транс и искал ответы. And I know that when he didn't know what to do with his client, with his patient, he put himself into some kind of trance state and looked there for the answers. Есть только одна категория людей, которые поступают похожим образом. There is only one category of people that do the same. Это шаманы. It's shamans. В традиции шаманской многих стран шаман, когда ищет ответы, он запрашивает ответы у своего подсознания. In many traditions, shamans, when they are looking for the answers, they put themselves into trance and asking their unconsciousness about the answers. Такой вопрос тебе. Эриксон когда-либо высказывал какие-то идеи, связанные со сходством подобным? Имел ли он какое-то отношение к идеям? Мистически, быть может. Вот. Что ты знаешь по этому поводу? What do you know about that? What do you know about, did Erickson mention some similarity between shamanism, between shamanic ideas and his practice? And what do you think about that? He did a little. He consulted with someone who studied shamans and trance healing. Yes. Да, он он упоминал это, он даже занимался с некоторыми шаманами трансом. But I have this idea about using the unconscious or trance as a resource. И у меня у самого есть идея о том, что можно использовать свое подсознательное как ресурс. Erickson used to say, trust your unconscious. It's the wise, resourceful part of you. И сам Эриксон говорил, что доверяй своему подсознанию, оно есть очень сильный ресурс. He would say, your unconscious is smart. Он говорил, твое подсознание очень умное. And I agree and disagree. И я в одно и то же время соглашался и не соглашался. I think your unconscious is smart about things it's smart about, but it's not smart about everything. Я думаю, что твое подсознание знает то, что оно знает, но оно знает не все.
let's imagine you practice tennis and you go out every day and play and you get instruction and you get better and better at tennis. Давайте представим, что вы занимаетесь теннисом. Вы практикуете, и каждым днем вы играете все лучше и лучше. When you arrive on the tennis court to play a real match, you should trust your unconscious because it's been trained really well. И когда вы придете на соревнования, чтобы играть, вам нужно всего лишь довериться вашему подсознанию, потому что оно уже очень хорошо натренировано, чтобы играть в теннис. If you've been trained in how to type on a keyboard and you learn it really well, you should trust your unconscious and not look at the keys and not think about it. И если, к примеру, вы долго тренировались набирать на клавиатуре, то вам стоит просто довериться своему подсознанию, и можно даже не смотреть на клавиатуру, вы будете набирать нормально. If you know how to play an instrument and you've trained and practiced a lot, your unconscious is smart about how to play the instrument. Если вы, допустим, занимались на игре на музыкальном инструменте достаточно долго, то ваше подсознание знает, как это делать. But if your unconscious isn't smart about things, you shouldn't trust it because it doesn't have that knowledge, that automatic knowledge. So I could answer these questions while I'm playing guitar because my fingers know how to play guitar. I don't have to think about it with my conscious mind. Но ваше сознание не знает ваше подсознание не знает то, чем вы не занимались. То есть, если вы долго учились играть на гитаре, оно знает, как это делать, но при этом не знает чего-то другого. So the unconscious is smart about the things it's smart about. Так подытожим. То есть подсознание, оно знает то, что оно знает, то, чему оно натренировано. And you should trust it in those areas. И в этих областях ему стоит доверять. The unconscious is dumb about the things it's dumb about. Но подсознание абсолютно, как сказать, тупо в том, в чем оно тупо, в том, с чем оно не натренировано. And you shouldn't trust it in those areas. И в тех областях вам не стоит ему доверять. And more than that, sometimes the unconscious is smart about something that is dumb to be smart about. Oh, it's a bit complicated. Yes. So it's sometimes the unconscious is dumb about things. Smart about things is dumb to be smart about, if you can translate that. Should understand it first. Smart about things, dumb to be smart about. So it's dumb about the it's smart about things, it's dumb to be smart about. Let me give you the example and then you can translate. Yeah. So I had a friend who, when she was growing up, her mother was very harsh and punishing. You can translate. Да, у меня был друг, к которому мама относилась очень жестко и наказывала его. Her mother taught her and her two sisters to play piano. И его мама сказала ему и его сестрам играть на пианино. And she made them practice for 1 hour every day, and they all hated it because the mother was so strict. Да, и мама была очень строгая, она заставляла каждый день как минимум по часу играть на пианино, и они стали ненавидеть это. She had been a concert pianist and was a perfectionist. Она была профессиональной пианисткой и перфекционистом, человеком-перфекционистом. So when she would walk by them while they were practicing, if they made a mistake, she would hit them on the head very hard. И когда они учились играть на пианино, если они делали ошибку, то мама довольно сильно могла их треснуть. So that was when my friend was a teenager. И это было тогда, когда друг был еще тинейджером. And I knew her when she was in her 50s, when she was older. А я знал его, когда ему уже было около 50. She decided that she really liked music and wanted to learn to play piano again because her mother had spoiled it when she was younger. Oh, so it's she, yeah? Yeah, she wanted to learn piano again after all
those years, she had gone So away. when she was 50, really? Yeah, 50, yeah. Окей. И вот в тот момент, когда Билл познакомился с этой женщиной уже, которой было 50 лет, она снова решила заниматься игрой на фортепиано. She hired a piano teacher who came to sit next to her on the bench. И она наняла учителя, который сидел и занимался с ней. The piano teacher showed her what to play. Учитель показывал, что играть. And when she went to play it, every time she made a mistake, she would wince as if the piano teacher was going to hit her. И каждый раз, когда она делала ошибку, она скукоживалась, потому что ожидала, что учитель ее шлепнет. The piano teacher was very surprised and said, I don't know what happened, but I will never hit you. И преподаватель очень был удивлен, что она так пугается, и сказал, что, слушайте, я ни за что вас не ударю. So my friend told her the story about her mother hitting her when she was a child. И вот она рассказала эту историю про то, что ее мать лупила ее, когда она делала ошибки, будучи ребенком. The teacher said, that's terrible. It's a terrible way to teach. I will never hit you. It's okay to make mistakes. И учитель сказал, что я никогда ни за что вас не буду бить, и это нормально делать ошибки. But after 3 lessons, the piano teacher quit because my friend couldn't stop wincing every time and flinching every time she made a mistake. Но спустя 3 урока этот преподаватель отказался ее обучать, потому что всякий раз, когда она делала ошибку, она скукоживалась. Even though she knew intellectually the teacher wasn't going to hit her, her body still reacted in that unconscious way. И хотя ее мозг, ее сознание понимало, что учитель ее не ударит, ее подсознание, ее тело все равно продолжало таким образом реагировать на ее собственную ошибку. So her unconscious, my friend's unconscious, was smart about something it was dumb to be smart about. И таким образом ее подсознание было умным по поводу того, что It's hard to do this one, yeah. Her unconscious может быть, вы объясните, Борис? То есть подсознание было умным в том, в чем лучше было бы быть глупым? Ну, вот где-то так. Наверное, так, да. То есть Или the unconsciousness were right about something that it should be better be wrong, yeah? Yeah, it was right about something it was wrong to be right about. Yes. Ага, да, то есть подсознание было правильно. Я бы так сказал, таким образом, что достаточно умным, чтобы иногда тупить, вот так может. Слишком умным, чтобы ошибиться. Короче, лучше бы глупее было. Лучше бы оно было глупее и ошибалось, чем вот было обучено именно таким вот образом. Окей. Well, so one more part of that story. И еще одна часть этой истории. She gave up piano lessons, but she could play guitar with no problem, even making mistakes. Да, ну и другая часть этой истории в том, что она перестала обучаться игре на фортепиано, но зато спокойно научилась играть на гитаре. Because her body and unconscious had no association to the guitar. Потому что в подсознании не было таких ассоциаций с игрой на гитаре. So don't always trust your unconscious is the moral of that story. И мораль такова, что всегда не стоит во всех случаях доверять вашему подсознанию. Иногда оно может быть обучено там, где неправильным образом. Билл, ну, к примеру, я знаю практики в гипнозе, там, где обращаются не просто к бессознательному, а к определенным частям подсознания.
Bill, I know some kind of practices of hypnosis when the hypnotist addresses to some part of the unconsciousness, but not the whole unconsciousness. К примеру, допустим, не к всему подсознанию, а именно к мудрой части подсознания. Taking in account not the whole unconsciousness, but only a wise part of unconsciousness. К примеру, к мудрой части, либо творческой части. For example, some wise or art part, creative part of unconsciousness. Как ты думаешь, в зависимости от того, к чему мы обращаемся, наверняка будут и другие ответы? What do you think? Is it true that depending on what we address, we can get different answers? Yes, that's a complicated question. Сложный вопрос. I think the whole person is always listening and the whole unconscious is always listening, but yes, we can sometimes divide people into parts. Yes. Вопрос сложный, и мне кажется, что так или иначе вся личность целиком слушает, и все подсознание целиком слушает, но да, в некоторых случаях мы можем разделить, так сказать, целостную личность или целостное подсознательное на какие-то части. And often in the wake of trauma, people do divide themselves into part with dissociation. Yes. И да, также это может происходить в результате травмы, когда люди сами себя разделяют на какие-то части. Эриксон применял подобные практики общения с частями, быть может, личности, к примеру, в работе с шизофрениками. И, в общем, твое мнение по поводу его работ с тяжело психическими людьми? Did Erikson took those methods of dividing the whole personality of whole unconsciousness into parts when working with schizophrenics? And what do you personally think about the hardly sick in psychological way people? Yes, I think Erikson actually took every Freudian defense mechanism and turned it into a treatment technique. It's complicated. He took every Freud mechanism. Freud had Freudian approach to all these defenses. People had all these defenses. They had, denial and, repression. Erikson took those and used them as treatment techniques. And one of those techniques was displacement and dissociation. Yes. So I think he used those in his treatment. Yes. Да, я думаю, что он применял вот эту вот диссоциацию и разделение в своей терапии. То есть он, в принципе, применял все, как это сказать, не знаю, как перевести правильно, всю фрейдовскую градацию защитных механизмов. Да, да. And I think of a И case, использовал их как методы в своей терапии. And I think of a case in which he did that with someone who was suffering from schizophrenia. И да, и мне кажется, что как раз вот он применял это в случае с шизофреником. She would have hallucinations that she was living at the bottom of the ocean in a crystal castle. And they would interfere with her job. She wouldn't show up at her work for 3 days and get fired. Да, был пациент, который думал, что он живет на дне океана в хрустальном замке. И он не появлялся в течение 3 дней на работу, его уволили. And Erikson taught her to take her hallucinations
and put them into an envelope and seal them up. Это была она. Я прошу прощения, да. И это же Эриксон сказал этой женщине, чтобы she put her hallucination in an envelope. In the envelope, seal it up and leave it in his office. Yes. Ага. И он попросил эту пациентку after she was fired, yeah? Yeah, and so whenever she would have a hallucination, she, instead of staying away from work, she would just put the hallucination in an envelope, seal it up, and bring it to him for their next appointment. Ага. So, Ну, в общем, он попросил ее взять свои вот эти галлюцинации, плотненько запаковать их в конверт, запечатать и принести к нему в офис. И всякий раз, когда у нее возникали галлюцинации, он говорил, что пакуйте их в конверт, запечатывайте и приносите ко мне. In another case, the woman had phobias, 3 phobias. В еще одном случае у женщины было 3 фобии. Erickson had her go into trance and let the phobias flow out of her body into the chair that she was sitting in. И Эриксон ввел ее в транс и позволил этим фобиям стечь по ее телу и вытечь на кресло, в котором она сидела. And when she came out of trance, she jumped up from the chair and would not sit back down because she didn't want to get the phobias back in her body. И когда она вышла из транса, она прям подскочила, выскочила из этого кресла и не захотела больше туда садиться, чтобы эти фобии к ней не вернулись. Now that's using displacement, which is a Freudian defense mechanism, as a treatment mechanism. И вот, как это сказать, это механизм, фрейдовский механизм вытеснения, который он использовал как подход в терапии. Как бы это пример, как Эриксон использовал фрейдовский механизм вытеснения в качестве подхода в терапии. Thank you, Soliera. You're doing a very good job. I know this is very. Thank you. Thank you. Билл, смотри, мышление Эриксона было таким оригинальным, чтобы находить подходы в работе с очень тяжело психически больными людьми. I can say that the Erikson method of thinking was so original to find the way to get connected with patients who had deep and hard psychological problems. Он как будто сходил с ума вместе со своими пациентами, чтобы вытянуть их из безумия. I think that maybe he even went somehow crazy with trying to. I mean, she became a psycho himself to treat his patients. I don't know. I didn't get that sense from him. He seemed pretty sane to me, but he could certainly enter into people's worlds, but he kept one foot out of that world, I think. Я не могу так сказать, потому что, да, несмотря на то, что у него была очень большая связь с пациентами, он все равно как бы на один шаг был до того, чтобы самому стать таким. His colleagues in his city who didn't understand what he was doing did think he was crazy and psychotic, though, yes. Да, некоторые коллеги, которые видели, как он работает, думали так о нем, что он тоже сходит с ума, но на самом деле нет. He was strange, but he wasn't crazy. Он был странным, но точно не сумасшедшим. Слушая различные истории, как много он времени уделял порой очень тяжело больным людям. I've heard a lot of stories that he spent many hours of time
treating badly ill persons. Появлялся вопрос, как у него получается сохранять у самого стабильное состояние рассудка, чтобы не уйти в то же самое состояние. And the question appears how he could remain stable and keep his consciousness clear and not going to the same state. Что ты думаешь по этому поводу, Билл? Это состояние транса? Это какие-то особенные практики? Может, ты знаешь? What do you think about that? Is it a trance state or it's some kind of practices? Yeah, I think it's always keeping one foot in the patient's world and one foot out. You don't entirely lose yourself in their consciousness or in their problems. Yeah, I think he was very good at that. Да, я думаю, что он был очень хорош в том, что одной ногой он находился в сознании пациента, а второй ногой он все-таки держался за свое сознание и был в этом очень хорош. I also think he liked to play. He just was a playful person. He liked to play and he kept his sense of humor through all the grim problems. И также я считаю, что ему нравилось играть. У него было отличное чувство юмора, и, так сказать, играя во время терапии, это позволяло ему как бы оставаться самим собой. Билл, скажи, ты очень долго работаешь с практиками Эриксона, как я понимаю, более 40 лет, и наверняка данные практики в твоей жизни претерпевали определенных изменений. Bill, I know that you use Erickson's practice for a long time, at least 40 years. So have you changed something in them? Какой твой подход? Вот ты говорил о том, что у тебя есть свое видение, свой подход, и мне было очень What is интересно. your vision? What is your path to it, as you mentioned about? I think that Dr. Erickson leaned a lot into the unconscious, and I lean a little more into the conscious, which is why I was attracted to NLP. Мне кажется, что доктор Эриксон очень основную, так сказать, базировался, получал знания, базировался, стоял на отношении к подсознательному, а я все-таки немножко какой-то частью черпаю из сознательного, и именно поэтому я занимался еще и NLP. I really liked having conscious strategies that I could learn and practice rather than just relying on the wisdom of my unconscious to do the work. And so I think I've changed a little in that direction as the years have gone on. I enjoy both sides, the conscious and the unconscious, both. То есть мне все-таки нравится иметь какие-то осознанные методы, осознанные подходы и не доверяться полностью своему бессознательному. И мне кажется, что вот в этом смысле я спустя годы нашел какой-то баланс. Билл, ты говорил, что у тебя есть свой подход в работе, ориентированной на травму. Bill, you mentioned that you have your own methods when you work with traumas. Yes. И мне бы очень интересно было послушать о данном методе, о данном подходе. Расскажи, пожалуйста. Can you tell us about your methods? Yeah, again, there are typically three things that I think make a difference once people have suffered trauma in helping them heal. Да, мне кажется, что есть три
разные три вещи, когда ты имеешь дело с травмой, когда ты лечишь человека с травмой. And I think you're living in a country which is suffering so much trauma these days, so maybe you will recognize some of these ideas. И вы сейчас находитесь в стране, где очень много травмированных людей, и я думаю, что вам это будет близко. In English, these are 3 C's. There are 3 C's that make a difference to me. В английском это 3 C, которые как бы составляют эти These are all вещи. words that start with C. Connection, compassion, and contribution. Да, и это 3 C, это связь, Connection, compassion, and contribution. связь, сострадание и вклад. So, to me, the first one is really big. When people get traumatized, often they separate, they dissociate. So it's about connection. Да? Yes. They disconnect in the wake of trauma. When they get traumatized, they often disconnect. И говоря о связи, мы понимаем, что люди, которые, которые травматизированы, у которых есть травма, они как бы диссоциируются, избегают связи с внешним миром, с другими людьми. They disconnect internally, that's called dissociation. И да, и также они внутренне диссоциированы, они избегают внутреннего единства себя как личности. They disconnect socially, they do that, they distance from other people, they push other people away, or they pull away from others. То есть они дистанцируются от социума, от других людей. And they also disconnect from their sense of bigger meaning. Sometimes religion, spirituality, or sometimes just life has no meaning. The meaning gets broken. И да, и также они себя отстраняют от каких-то больших смыслов, от смысла жизни, от веры. In the 9/11 attacks in the United States, they expected big rates of post-traumatic stress. It was what year? After the 9/11 attacks, the 2001 attacks on the towers in the United States, they expected much more trauma than actually was seen later. It's case of those twin. Yeah, the Twin Towers. They expected to be a whole lot more trauma than they found in the years following that. So after years, it was more trauma than Less trauma than they expected. То есть и вот после этого случая с башнями-близнецами произошло меньше травматичных случаев, чем они ожидали, чем было ожидаемо. And one of the things that the research showed is that because there were so many people that went through the trauma together, there was a resilience in the connection that they had to other people. И это, предположительно, это произошло, потому что так много людей было подвержено травме, что создалась некая общность людей, травмированных людей, и у них благодаря этой общности у них некая стойкость к травме выработалась. So in my approach to treating trauma, I try and help people find connections, restore connections, or create new connections. И в моем подходе в работе людей с травмами я применяю метод поиска связи, восстановления связи или налаживания новых связей. So if they can strengthen connections in the wake of trauma, there's less post-traumatic stress. И благодаря налаживанию существующих связей, то есть возобновлению каких-то связей, которые были,
смягчается этот посттравматический синдром. And same thing with compassion. If they can create and develop more compassion in the wake of trauma, it seems to reduce post-traumatic stress. И то же самое по поводу сострадания. Чем больше человек открыт состраданию, тем меньше будет этот посттравматический синдром. Compassion towards yourself, self-forgiveness and compassion towards others, forgiveness and compassion. И я говорю о сострадании как к самому себе, так и к остальным людям, которые тоже травматизированы, подверглись травме. And the last one, contribution, if they can take the pain and trauma of the situation and move it out into the world to see if they can prevent more hurt and more trauma and help others, there's less post-traumatic stress. Can you explain one more time, please? So if in the wake of trauma, like say someone got they got mugged and they got hurt when they were mugged. If they go out and teach, let's say it's a woman, and she goes out and teaches other women self-defense, that can reduce her stress levels because she's contributing to other people in the way that she got sensitized by her trauma. I don't know how to explain that, but И также, если человек, у которого есть травма, он может что-то дать другим, то есть отдать от себя, таким образом он уменьшает свой посттравматический синдром. То есть если он что-то может хорошего сделать для других, это также хорошо работает и для него в рамках травмы. So I think that's one of the hopeful things about the situation in Ukraine is that it seems to me that because there's a lot of connection between people who are suffering similar traumas, that there will be less post-traumatic stress than if people were divided so much in the country. That's my idea. Да, у меня есть такая мысль о том, что благодаря тому, что очень много людей сейчас в Украине подвержены травме, это сыграет хорошую роль в том, что посттравматический синдром будет меньше, потому что есть огромное количество людей, подверженных травме. Люди будут коммуницировать друг с другом, будут помогать друг другу, будут сочувствовать друг другу, потому что они все находятся в этих условиях. И таким образом сама травматичность ситуации будет уменьшена. Obviously, there's much more to say about trauma, but that's the briefest explanation I can give of some of my ideas. I've written 3 books about it. Конечно, можно гораздо больше сказать о травме, но если сжато говорить о моих идеях, то вот то, что я сказал. На самом деле у меня есть 3 книги о травме. Вот одна из них. It's one of them, yeah, of the books. It's one of them, yeah. Это одна из книг. Билл, скажи, пожалуйста, травма достаточно понятие растяжимое. Bill, we can say that trauma is something really wide as a term. Если мы говорим о травме как о посттравматическом стрессе, If we are speaking about trauma as the post-traumatic stress, есть ли у тебя какие-то свои практики либо идеи работы с ПТСР, и были ли они у Эриксона? Наверняка он работал. Do you have your own approach to the post-traumatic stress, your own ideas, and
did Erickson worked with a post-traumatic stress, and what was his ideas to work with it? Yes, I have my own ideas. The diagnosis didn't exist when Erickson was in practice. There was no post-traumatic stress disorder. Да, у меня есть свои подходы в этом вопросе, и когда Эриксон работал, в то время вообще не было такого понятия, как такого диагноза, как посттравматический синдром. But yes, he did work with trauma, obviously, as most of us who are therapists do. И, ну, конечно, он работал с травмой, как многие из нас, терапевтов, это делают. Probably the most famous cases are the February man, which is a hypnotic technique for reparenting people who are traumatized as children. February Man is a healing technique. That's the name of the technique, yes. И, наверное, наиболее известная техника, применяемая им к людям, которые... So those people were hitting their children, or? No, he would put a person in trance who'd been traumatized. Ага. And then revisit them as a man who visited them every February as a kind family friend and help reparent them. Окей. То есть Change their history. Он применял такую технику, которая называется «февральский человек». Я правильно перевожу? Человек из февраля, так в русском языке. Человек из февраля, да. Вот. В работе с травмированными людьми, пациентами, у которых была травма. И она заключалась в том, что он, вводя человека в транс, действовал от лица друга семьи, если я правильно понял, который приходил каждый февраль, чтобы навестить семью, навестить этого человека. С ПТСР, как я понимаю, ты работаешь в трансовом состоянии с пациентами, работал. Am I correct if I say that you work with PTSR patients, trauma patients? Do you using trance when you work with trauma patients? Usually, yes. Обычно, да. И тогда логичный вопрос. В чем особенность подобного транса, на что нужно, по твоему мнению, уделять внимание, чтобы работа была успешной? Если кратко. What's the definition? What's the definition of this kind of trance when you work with the trauma patients? It's the same kind of trance as other trances. It's sometimes a little easier because the person is already dissociated. Да, это на самом деле это тот же самый транс, как и с другими пациентами. И иногда это даже проще, потому что сам пациент уже диссоциирован внутри себя. I think there are 4 doorways into trance. Мне кажется, есть всего 4 пути к трансу. The first one, as I mentioned, is dissociation. Первое, как я уже упоминал, диссоциация. Separating people into parts, like conscious and unconscious. Разделение личности на сознательное и бессознательное. The second one is an intense focus of attention. Второй способ – это очень сильная фокусировка внимания. When you're so focused that time seems to disappear and you just get lost in the experience, that's a doorway into trance as well. Когда ты сосредоточен настолько сильно, что даже время перестает течь вокруг тебя. Вот это как бы еще одна дверь в транс. And the next one is defocusing, where you're spaced out and daydreaming and not thinking of anything. Третий способ – это, наоборот, расфокусировка сознания максимальная, когда ты улетаешь и тоже перестаешь замечать, где ты и что ты. And the last one is rhythm. И последний – это ритм. That's why we often go into trance when we dance
or in Вот shamanic, почему, they use drumming. да, вот почему мы часто попадаем в транс, когда танцуем, и также эту технику используют шаманы, они играют на барабанах. And when we do hypnosis, we often speak in very rhythmic ways. Да, и когда мы применяем гипноз, мы часто говорим очень ритмично, в определенном ритме. Often matching the rhythm of the breathing of the patient or the subject. Часто упоминая и концентрируя пациента на ритме его дыхания. So those are the 4 doorways I use to help people go into trance. And because people who are traumatized are very good at dissociation, they're already in kind of a trance. И да, я применяю все эти 4, так сказать, подхода введения людей в состояние транса, а с травмированными это легче, потому что они внутри уже несколько находятся в трансе сами по себе. Sometimes they're in a bad trance, but they're in a trance. Иногда это, конечно, очень такой плохой транс, но тем не менее это транс. And we want to turn that into a healing trance instead of a painful trance. И наша задача перевести этот транс в состояние исцеляющего. Билл, такой вопрос тебе по поводу транса и по поводу директивных и недирективных техник транса. Bill, what you can say about directive and indirective ways of trance? Так, If I can say. I prefer the indirect and permissive approaches to trance. Я предпочитаю как это сказать, не директные, да, не и директивные формы транса. Да, я предпочитаю недирективную, Permissive approaches. как сказать, разрешающую, да, как правильно, позволяющую. Where you give people permission to go into trance, you can go into trance. Когда вы пациенту позволяете войти в транс, то есть убеждаете его, что он может You войти в can транс. go as deeply into trance as is right for you. И что пациент может зайти в транс настолько глубоко, насколько он этого хочет. Rather than directive or authoritarian, you will go into trance and go deeply into trance. Да, и то есть это отличается от метода, когда ты даешь направление пациенту, что он должен зайти в транс, что он заходит глубже в транс. I also think that hypnosis has nothing to do with suggestion, even though that sounds strange. Я также считаю, что гипноз ничего общего не имеет с, так сказать, с предложением, Внушением. с внушением. Again, to me, suggestion is the expert hypnotist telling the person to have new thoughts and better thoughts. And the kind of hypnosis I do is evocative rather than instructive or directive. Sorry, I can repeat it and say it differently. Yeah, maybe explain So- it more details, because Instead of giving better thoughts and ideas through suggestion, да, то есть вместо того, чтобы давать человеку какие-то, внедрять в его голову какие-то идеи лучшие, чем у него есть. I'd rather give people permission to find the answers within. Я бы предпочел дать человеку разрешение на поиск лучшего решения внутри себя. For example, I might say to someone while they're in trance, Например, я бы сказал кому-то, кого я ввел в транс, something inside you knows just what you need to heal and to change. я бы сказал этому человеку, что нечто внутри тебя точно знает, что тебе нужно для исцеления и для перемены. And I really don't know when you'll realize that that change is already happening. И я на самом деле не знаю, когда ты поймешь, что перемены уже происходят.
but you can be pleasantly surprised when you discover the change has already occurred. Но я точно знаю, что ты будешь приятно удивлен, когда обнаружишь, что эти перемены уже происходят. That's the evocative approach rather than the suggestive approach. В этом заключается как бы вот этот, как правильно сказать по-русски, не извлекающий, да, извлекающий подход, а не предлагающий назидательный подход. Билл, я хочу дать возможность людям, которые участвуют в нашем подкасте, задать вопросы, если они у них есть. Bill, I would like to our auditory ask question if they have. Господа, у кого есть вопросы к Биллу, пожалуйста, вот, поднимайте ручку, выходите в эфир, вот, и задайте что-нибудь. Those who have question, raise your hand. Yeah, they put it in the chat, I think, too. Да, можно написать в чате. Или в чат пишите, или в чат, либо ручку поднимите и проговорите вслух вербально. Or they can speak it out loud, whatever they'd like. Да, Билл, и также нужно отметить, что когда ты играл на гитаре, в Zoom блокировка шумов, похоже, не дает возможности ей звучать. And we can say that when you play the guitar, the noise, Yes, I saw that. I've changed my settings, so I'll play yeah, one noise song. cancellation. Yeah, you saw that. Yeah. I will play one song before I leave. Да. Я сыграю еще одну песню прежде чем. Я хотел тебя попросить сыграть хотя бы одну песню. I wanted to ask you to play at least one song. I can play the song that I wrote for Dr. Erickson after he died. Могу сыграть песню, которую я написал для доктора Эриксона после того, как он ушел. It's called Transplants. Она называется «Планы на транс» или «Трансовые планы». Because as you know, I worked in his garden and I worked with his plants. So it's not plants, it's plants. Okay. Both. It means both. Pun. It's a double entendre. Окей. То есть, да, это не только планы, а еще и растения, трансовые растения, поскольку Билл работал же в саду у доктора Эриксона. So I will play it, and then if there's any questions, we'll end with those. Да, если нет вопросов, то я могу сыграть. I worked in your garden. I really grew a lot. Most of the things you taught me, I'm sure that I forgot. So I had to start all over with a garden of my own. And I wish that you could see it in the ways that I have grown. You plant a seed and you don't know what will grow, but you get what you need, something inside you know. You gave me room, and now that you are gone, my garden is in bloom, and your seeds will carry on. When winter breezes blow, you might think they'll never end, but every gardener knows the spring brings life again. You plant a seed and you don't know what will grow, but you get what you need, something inside you knows. You gave me room, and now that you are gone, my garden is in bloom, and your seeds will carry on. Oh, it's a beautiful song. Thank you. I haven't expected. Thank you. And thank you, everyone, for being on and for being so patient with the translation, and you, Solieri, for doing that translation. It's very difficult with this material.
And Sometimes. I very much appreciate you taking the time to invite me, and Borislav, for you to invite me and to host this. Thank you very much. Мне было очень приятно с вами пообщаться. Огромное спасибо Бориславу, что пригласили меня. Билл, громадное тебе спасибо, что вышел на связь. Был очень рад познакомиться, и я надеюсь, мы еще с тобой свяжемся и поговорим о определенных вещах. Bill, great thanks for reaching out. Great thanks for the time spent with us. I guess that we will stay in connection and we will have more conversation with you. Okay. Thank you. Спасибо. На сегодня Thank you. будем прощаться. Всем спасибо за внимание. Пока-пока, Билл. Счастливо, всем удачи. Остаюсь на связи. Счастливо.